Chegou agora que será que você vai parar de aqui? Действующих гуру и все преданные в Южной Африке просто обожают становиться. С нами сегодня находится еще один возвышенный вайшнав, его милость Бадахари Прабху. I've spoken for about 20 minutes now, so I'd like Бадахари Прабху to please enlighten us on this subject matter. About the importance of this very intimate relationship between master and servant. И так как я говорил уже на протяжении последних 20 минут, теперь я передаю ему слово и надеюсь, что он просветит нас в этом исключительно важном аспекте очень важных отношений гуру и ученика. It's famous for his kirtans, but it's also famous for his lectures. Он знаменит своими киртанами, но также он известен своими лекциями. Итак, давайте поаплодируем Бадахари Прабху. Это называется застигнуть врасплох. Вот в той стороне от меня находятся два моих старших духовных брата, достойных поклонения. Shirupam Sagajatam Sagaram Raghunatam Vitam Tam Sajivam Savaitam Savadutam Parijanam Sajivam Parishnachitam Nidhim Shirada Krishnapadam Sagaram Vita Shiv Sakam Vitam Hey Krishna Raghunan Sindhu Vinayam Rojagatate Kupesham Vatam Dharatam Vanos Tatakanchan Gorambi Rambi Vinavani Shri Shivana Sushri Vamani Hari Manjikapa Durgisha Vipasindhi Vija Vatitana Vavani Yoga Shri Vamana Jai Nama Om Vishnu Vadaya Krishna Vastaya Vitole Shumati Bhakti Vedanta Swami Tumamane Namaste Saraswati Deve Bodhavani Vajarane Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasa Gopuravadhyamya Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. This is a big topic, but I'm just going to speak for a couple minutes. Это очень широкая тема, но я буду говорить на эту тему в течение пару минут. Somebody asked me, "What's the special thing you get from the spiritual master?" Как-то раз меня спросили, какова особенная вещь, которую вы получаете от духовного учителя? It was yesterday. Кажется, это было вчера. And the actual thing is that we're servants of Krishna. В действительности, ситуация такова, что мы слуги Кришны. Krishna said that, you know, that somebody who says they're my devotee is not my devotee. Кришна говорит, тот, кто называет себя моим преданным не является. But one who says that they're the devotee of my devotee, that's actually my devotee. Мой преданный — это тот, кто называет себя преданным моего преданного. So our process. The whole process is to serve the servants of the servants of the servants of the of Krishna. Путь таков, что необходимо служить слуги, слуги, слуги Кришны. This was especially emphasized by Lord Chaitanya. Это особо подчеркивается Господом Чайтани. Gopi Bharata Parakamlayora Das Das Anudas. That my identity is that I'm the servant of the servant of the servant of the Gopis, who are the servants of Krishna. Я тот, кто является слугой, слуги, слуг Гопи, служанок Кришны. So if we can find a sincere servant of Krishna and dedicate our lives to serving them,
then we're firmly connected. We're in our constitutional position as spiritual beings. Если мы находим искреннего служку Кришны и занимаем себя служением Ему, то мы восстанавливаем себя в нашем изначальном положении, в котором мы служим Кришне в духовном мире. Connects us to Krishna. Это связывает нас с Кришной. Srila Prabhupada, often he would say that his only credit was that he tried to satisfy his spiritual master. Шрила Прабхупада часто говорил, что единственная моя заслуга, что я попытался удовлетворить своего гуру Махараджа. He sometimes would say, "Oh, they say Swamiji has done something wonderful." Он Прабхупада говорил, вот это все говорят, что Свамиджи сделал нечто необыкновенное. But he said, "I simply tried to satisfy my guru." Но в действительности я просто пытался удовлетворить своего гуру. And his guru is also thinking in exactly the same way. И его гуру думал абсолютно точно так же. So this is called parampara. Это называется парампара. And in this way we're connected to Krishna's family. Именно таким образом мы связаны с семьей Кришны. And through this service gradually we can understand Krishna. Благодаря такому служению мы в конечном счете способны понять Кришну. Actually, yesterday also somebody asked me how can we feel close to our spiritual master? Вчера также мне задали еще один вопрос. Как мы можем ощутить близость свою к нашему духовному учителю? How can we understand our spiritual master? Как можем понять духовного учителя? And I said, well, I've spent the last 43 years trying to understand Srila Prabhupada, and I haven't understood him yet. Я ответил так, что в течение последних 43 лет я пытался понять своего духовного учителя Шрилу Прабхупаду, и мне это не удалось до сих пор. So maybe it's something we spend our whole life doing. Может быть, на это нам придется потратить целую жизнь. But the idea is that the more we develop a like consciousness, the same desires, the same aspirations, the same goal in life as our spiritual master, to that degree we can understand our spiritual master. Суть в том, чтобы нам приобрести тот же самый умонастроение, тот же самый образ мыслей, те же самые стремления, как наш духовный учитель, и тогда у нас появится шанс понять нашего духовного учителя. Srila Prabhupada gave the example that I'm sitting here and there's a bug that's also sitting on the... Srila Prabhupada приводил пример. Вот я сижу здесь, и вот этот вот жучок здесь тоже сидит. So does that mean the bug and I are very close? Значит ли это, что жучок и я очень близки? No, bug's business is biting. Нет, жучок кусается. So we don't become close to the spiritual master simply by physical proximity. Мы не становимся ближе к духовному учителю, лишь находясь физически рядом с ним. But as we genuinely, from our heart of hearts, dedicate our lives to the service of our spiritual master. Но если мы искренне, ото всей нашей души, посвящаем свою жизнь служению миссии духовного учителя. And in that way serve Krishna. И таким образом служим Кришне. And we become mature and understand what is the real meaning of. Service to Krishna. Вот тогда мы можем приобрести зрелое понимание, что означает удовлетворить Кришну. Then to that degree we can understand our spiritual master, and we will always feel close to him, no matter where we are. И именно в такой степени мы сможем понять нашего духовного учителя, а также находиться рядом с ним, вне зависимости от того, где находимся. Srila Prabhupada said, I always feel my spiritual master is watching over me. Шрила Прабхупада говорил, я всегда ощущаю, что мой духовный учитель наблюдает за мной. Because his life was fully dedicated to serving his spiritual master, so he never felt any separation from him. Почему? Потому что вся его жизнь была посвящена миссии духовного учителя, поэтому он и не чувствовал какого-то одиночества от того, что не находится рядом со своим духовным учителем. So to have a spiritual master who's connected in the cyclic succession all the way back to Krishna. То есть иметь духовного учителя, который является членом ученической преемственности, которая восходит к самому Кришне. And to dedicate our lives in service. И посвящать свою жизнь
и свое служение является самой большой возможностью, которая может предоставиться нам в этой жизни. And Krishna says, well, actually, he was speaking to Durvasa Muni, and he said that the devotee is in my heart, and I'm in the heart of the devotee. Кришна, в действительности, он говорил, обращаясь к Дурвасе Муни, он сказал так, что Кришна в моем преданный в моем сердце, и я всегда сердце моего преданного. My devotee is very, very dear to me. Мой преданный мне очень, очень дорог. What to speak of my devotee? Even the devotee of my devotee is very dear to me. Что уж говорить о моем преданном, если просто преданный моего преданного очень дорог мне. So this is the way that we can establish our relationship with Krishna in a very solid way. Вот это тот самый путь, благодаря которому мы можем установить отношения с Кришной очень твердым и надежным способом. It's the greatest fortune of the human form of life. Это величайшая удача человеческой формы жизни. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. So when Nanda Maharaj met Garga Muni, he said this verse, and when Maharaj Yudhishthira met Vidura, you know, Vidura went traveling all over India, and he came back to Hastinapur, Maharaj Yudhishthira also said this verse. So it's from Bhagavatam. Bhagavad vidha bhagavatas titi bhuta swayam vibho titi kravanti tirtani svantamanasthena kadabhataha. Nanda Maharaj met Garga Muni, he said this verse. Когда Нанда Махарадж встретился с Гарга Муни, он произнес вот такой вот стих. And later the same verse was spoken by Maharaj Yudhishthira to Vidura. И затем тот же самый стих был произнесен в беседе Махараджа Юдиштхиры с Видурой. You remember during the war, Vidura, he didn't want to take sides. Помните, во время вот этой вот войны Видура не хотел становиться ни чью сторону. So he went on pilgrimage. Поэтому он отправился в паломничество. And when the war was finished, Vidura went back to Hastinapur. И когда война закончилась, он вернулся в Хастинапур. And Maharaj Yudhishthira greeted his uncle with this particular verse. И Махараджа Юдхиштхира приветствовал своего дядю определенным стихом, which I just said, который я только что произнес, which is in Bhagavatam, который содержится в Шримад Бхагаватам. Canto 1, chapter 18, I think so. Песня, если я не ошибаюсь, первая, текст 18. Bhagavad vidha bhagavatas titi bhuta swayam vibho titi kravanti tirtani svantamanasthena kadabhataha. Translation? Перевод. You all know? Знаете? Then I'll continue. Тогда я продолжу. Because you carry the Supreme Personality of Godhead in your heart, из-за того, что ты несешь верховную личность Бога в своем сердце, ты обращаешь любое место в место паломничества. Bhagavad vita, Bhagavad titi, because you carry the Supreme Personality of Godhead in your heart, из-за того, что ты несешь верховную личность Бога в своем сердце, you turn any place into a place of pilgrimage. Ты обращаешь любое место в место паломничества. So we can say walking tirtha. То есть передвижное место паломничества. Вот как мы можем сказать. What is tirtha? Что такое тиртха? Place of pilgrimage. Holy place. Святое место. This is tirtha. Это тиртха. Vrindavan is more tirtha. Vrindavan is больше тиртха. Mayapur, Puri. Mayapur, Puri. South India, many tirthas that Lord Chaitanya went to. В Южной Индии содержится много тиртх, которые посетил Господь Чайтанья. But walking tirtha,
is the advanced devotee. Но перемещающаяся тиртха – это продвинутый преданный, возвышенный. It's a walking tirtha. Это перемещающаяся тиртха. So many of Srila Prabhupada's disciples are walking tirthas. Многие ученики Шрилы Прабхупады – это такие перемещающиеся тиртхи. They travel all over Russia. Они путешествуют по России, the world, по миру. Adverse pangam like AT Salem Mukhamavati Acha Takripatamam Bande Krishna Chi by the mercy of Lord Chaitanya. По милости Господа Шайтани. Pangam, a lame man or woman. Pangam, хромой мужчина или женщина. Can cross mountains. Может перебираться через горы. So what does that mean? Что это означает? That these preachers in ISKCON, что вот эти исконовские проповедники, они пересекают Гималаи на самолете и летают в Польшу, Москву, Южную Африку, Алачуа. Они пересекают горы, но на самолетах. По милости Господа Чайтани. So there's many wonderful preachers in ISKCON. В ISKCON есть множество удивительных проповедников, empowered by Prabhupada, которые уполномочены Шилой Прабхупадой. You call it Vaish. A word of Vaish means to be empowered. Эти слова означают быть уполномоченными. And my senior god brother, His Holiness Indraduna Maharaj, is such a personality. И мой старший духовный брат, его святейшество Индрадюмна Свами Махарадж, является именно таким, такой личностью. А также его милость Бадахари Прабху, Чатуратма Прабху и другие, которые посещают Украину и Днепро. Читания Чандра, Бхактивайбава Махарадж, Гопал Кришна Махарадж. They're empowered to different degrees. Они все до различной степени уполномочены. So Lord Chaitanya has chosen to empower Indraduna Maharaj, especially in frontline preaching. К примеру, Господь Чайтанья решил уполномочить Индрадюна Махараджа проповедовать на передовой, на переднем крае проповеди. Loves doing festivals. Он всегда совершает фестивали. And Харинам. И Харинамы. I think today was Харинама. Думаю, сегодня была как раз Харинама. And then last few days ago was Kharkov Rath Yatra. Несколько дней назад состоялась Радха-ятра в Харькове. In South Africa also Indraduna Maharaj likes festivals. В Южной Африке Индрадюна Махарадж также участвует в фестивалях. I also did festivals. Я также проводил фестиваль. Mine were Malik Chuchu. Malik. То есть немножко. He came. Он приезжал. And did big time. И делал там практически все. We did the Rath Yatra and the Durban beachfront, and Maharaj was the inspiration behind it. Махарадж воодушевлял вот эту Ратха Ятру, которую мы проводили на пляже Дурбана. It's been 1988. Это было, кажется, в 1988 году. И этот фестиваль мы выстроили до такой степени, что он продолжался 4 дня. Мы там раздали от 100 тысяч до 200 тысяч порций просада. It's still going on now. И этот проект, который был начат тогда, он до сих пор продолжается сейчас. So, Indraduna Maharaj, he's been empowered in this way, especially for festivals, utsahan, creating that enthusiasm. Вот это утсаха, энтузиазм, Индрадюна Махараджа в особенности уполномочен на вот это. Different disciples of Prabhupada are empowered in different ways. Различные ученики Шрилы Прабхупады наделены полномочиями различным образом. One very nice God brother Raz Gopi Pranadana Prabhu was translating. Один мой чудесный духовный брат Гопи Пранадана Прабху был переводчиком. He used to live in front of me at Govardhan Hill.
Он жил буквально неподалеку от меня на холме Говардхан. And he was in charge of Sanskrit, Sanskrit teaching. И он отвечал за редакцию санскрита. He passed away. Он оставил тело. He had an asthma attack at Govardhan Hill. Из-за приступа астмы, и это случилось на холме Говардхан. So he translated Brihat Bhagavatamrita. Он перевел Брихат Бхагаватамриту. Most important book of Sanatana. Sanatana Goswami's first book. Самую важную работу Санатаны Госвами. Действительно, первую книгу, написанную Санатаной Госвами. He taught himself Sanskrit. Он сам выучил санскрит. So he was empowered in that particular way. То есть он был уполномочен вот таким вот образом. Then we have many GBC God brothers who are empowered to try to manage ISKCON. У меня также есть множество духовных братьев, которые являются членами комитета GBC, которых Прабхупада уполномочил управлять ISKCON. They will sit for hours and try to discuss how to maintain and expand ISKCON. На протяжении часов они сидят и планируют, каким образом расширить ISKCON. So these are all worthy of our respect, such personalities. Все они достойны нашего почтения, все эти личности. And we should see them as walking tirthas. Нам нужно рассматривать их как передвижные тиртхи, перемещающиеся тиртхи. They may be, it may be Vaishnava or Vaishnavi. Они могут быть вайшнавами, а могут быть вайшнави. There are many senior ladies in our society. В нашем движении есть множество старших. Множество женщин старшего поколения. Just because someone is not sannyasi or a man doesn't mean they're not spiritually advanced. Не означает, что если кто-то не является мужчиной и не является саньяси, он не является при этом духовно возвышенным. Then we have devotees who relish the holy name and like to chant like His Grace Bhatta Hari does. И у нас есть преданные, которые любят привязаны к звуку святого имени и любят его петь и повторять, такие как Бхатта Харидас Прабху. When Lord Chaitanya traveled in South India, he didn't preach. Когда Господь Чайтанья путешествовал по Южной Индии, он не проповедовал. He was chanting and he was dancing. Он пел и танцевал. He didn't speak philosophy. Он не говорил там о философии. So, Bhatta Hari Das Prabhu emphasizing the holy name of the Lord. Bhatta Hari Das Prabhu подчеркивает значение важности имени святого имени Господа. Which is the very essence. Что является сутью. Sa means essence of Lord Chaitanya's mission. Слово Sa означает суть миссии Господа Чайтаньи. So we're very I feel very privileged to associate with such devotees. Поэтому я считаю для себя великой честью общаться с такими преданными. So, Bhagavad Vidha Bhagavatas, walking tirthas. Перемещающиеся тиртхи, видам Бхагаватас. And we should take full advantage of such senior association. И нам нужно им воспользоваться в полной мере такой возможностью общения со старшими преданными. Prabhupada writes in Chaitanya Charitamrita. Prabhupada пишет в Chaitanya Charitamrita. Madhyalila, chapter 8. Madhyalila, глава 8. Teachings of Ramananda Rai. Учение Рамананда Рая. The word guru is equally applicable. Слово гуру равным образом применимо. To Bhatma Pradakshaka Guru. К Вахмана Прадакшака Гуру. Сикша Гуру. Шикша Гуру. And Дикша. И Дикша Гуру. So in ISKCON we have to a certain degree emphasize the importance of Diksha Guru. В ISKCON по какой-то причине мы подчеркиваем важность Дикша Гуру. But the importance of Сикша Гуру is sometimes minimized. А важность Сикша Гуру порой преуменьшается. What does Prabhupada say? The word guru is equally applicable. Но что Шрила Прабхупада пишет в этом комментарии? Слово «гуру» в равной степени применимо. Вахмана Прадакшака Гуру. Сикша Гуру. Шикша Гуру. Дикша. И Дикша Гуру. So now I ask you, таким образом, я хочу вас спросить. Do you have in your mind who is your Vahma Pradakshaka Guru?
Вы думаете, например, вспоминаете часто о том, кто когда-то стал вашим вархмана прадакшага гуру? You know exactly who it is. Вы не можете забыть эту личность. Maybe it's two or three people. Может быть, это на самом деле два или три разных человека. And every day you offer respect. Но каждый день вы должны выражать ему почтение. Not just Dikshagur. Не только Дикшагуру. I met Prabhavishnu Prabhu. Я, например, встречался с Прабхавишну Прабху. First Vartman Pradakshagur. Это был мой Вартмана Прадакшагуру. And Jnananda Prabhu. И так, с Джанандой Прабху. And Бумадевой. И с Бумадевом. I don't know who is your Vartman Pradakshagur. Кто ваш Вартман? Кто твой Вартман Прадакшагур? Я не знаю. Вишну Джана Махарадж. Вот это да. Удивительно. Бада. А Бада Харидас Прабху? Я не знаю. Я хочу им сказать, что имени мне неизвестно. Я просто увидел, как в каком-то лагере у него в студенческом городке преданные повторяют все вместе. Я не был бы, меня не очень бы сильно удивило, что один из них был Махатмой Прабху. Я не уверен, кто из них первым стал для меня. А Бхагавад-гиту я получил от преданной женщины в Лос-Анджелесе. По-моему, ее имя Дикшавати. И я получил журнал «Back to Godhead» свой первый и в зоопарке Сан-Диего. И тоже от молодой девушки, совсем юной. А я вот помню. I was at Liverpool University in 1972. В 1972 году я был в университете Ливерпуля. And devotees sold me the first color BTG they ever printed. И преданные продали мне самый первый цветной номер журнала «Back to Godhead». It had a wonderful picture of Prabhupada in the back. И там сзади, там была такая фотография Шрилы Прабхупады. And I put it in a special drawer. Я положил это в такой особенный шкафчик. But I couldn't understand anything inside it. Но не мог понять ничего, ничего из содержимого этого журнала. Yeah, nothing. Ничего. But I can't remember who sold me that from. Я вот никак не могу вспомнить, кто же мне его продал. So Prabhupada also writes in the Chaitanya Charitamrita Adilila. Шрила Прабхупада также пишет в Адилиле Чайтанья Чаритамрита. Chapter 1, text 34. Глава 1, текст 34. The instructing spiritual master and the initiating spiritual master. Что наставляющий духовный учитель и инициирующий духовный учитель. Are equal and identical manifestations of Krishna. Являются такими же проявлениями Верховной Личности Бога. Equal. Такими же. And identical. Они равны и совершенно не отличаются друг от друга. So obviously, you know, we respect our respective Diksha Gurus. Конечно же, мы выражаем наше почтение нашим Дикша Гуру. We should also respect Siksha Gurus in plural. Но нам нужно также выражать свое почтение Шикша Гуру. This is an important stage for ISKCON members. Это очень важный момент для членов международного движения сознания Кришны. And when senior Vaishnavas like Badahari Prabhu and Indraduna Maharaj and others visit. И когда такие старшие вайшнавы, как Бадахаридас Прабху и Индрадюмна Махарадж приезжают, нам нужно обязательно приходить. Шрила Прабхупада говорит, что слово «гуру» употребляется во множественном числе. И вот эта вот концепция, что вот у меня уже есть свой гуру,
и все остальные меня не интересуют. One of the Acharyas gives an example. Ачарьи, они дают такой пример. That you look at the Himalayas from a distance. Что вы смотрите на Гималаи с расстояния. And you just see the one mountain at least. И видите там, ну, например, одну горную вершину. So that's like I have my guru and that's all I see. И вот это вот у меня один гуру и это все, что я вижу. But as you advance and come closer to the Himalayas. Но как только вы приближаетесь к Гималаям поближе, вы видите другие горные вершины. So, as one becomes more advanced, one sees many Vaishnavas. Аналогично этому, по мере своего личного духовного роста, человек учится видеть различных Вайшнавов. God brothers, God sisters of one's guru. Духовных сестер и духовных братьев своего собственного гуру. One begins to see Sri Chaitanya Mahaprabhu's associates. Так можно увидеть спутников Господа Чайтани, hundreds, сотни, Шивананда Сейн, Шивананда Сенов, Рамананда Раев, Сваруп Дамодаров, и множество саньяси, таких как Рамананда Пури, Рамананда Барати, Сукананда Пури, Сукананда Пури, Брамананда Пури, Кешава Пури и так далее. Великое множество. So we should broaden our perception. Нам нужно расширить наш кругозор. And be ready to accept Prabhupada's mercy. И быть готовыми принять милость Шрилы Прабхупады. Дикша Гуру, but also Сикша Гуру. Не только Дикша Гуру, но и Сикша Гуру. So, таким образом, South Africa was blessed when Indradyumna Maharaj came. Когда Индрадюмна Махараджа прибыл в Южную Африку, она получила благословение. They even asked you to be temple president. И они даже попросили его занять пост президента храма. И он был президентом храма. In their foolishness, they also made me temple president. В своей глупости они также меня сделали президентом храма. But that was madness. Но это был приступ безумия. And the Duna Maharaj made good temple president. And also the Duna Maharaj был замечательным президентом храма. Years. На протяжении лет. Still paying off the debts. Они там до сих пор с долгами расплачивались. Большой же фестиваль, Коли. Но зато им так понравилось. Я думаю, что ты вообще приехал в 1983 году. And you were compiling Gurudev Amrita. That's where you got a lot of your writing. And then I remember a time when Maharaj, he was afflicted with a voice thing and he couldn't chant, speak. Мы вспоминаем о временах, когда у Махараджа была проблема с голосом. Он настолько, что он даже не мог говорить. Your voice and you were chanting, listening to prophets. Вот и вы. Running down to me. Yeah. So, these personalities are empowered by Prabhupada. Все эти люди получают полномочия благословения Шрилы Прабхупады. Krishna Vini Shakti Paratara. One cannot preach unless one is empowered. Человек не в состоянии проповедовать, пока он не уполномочен. So, in the Dunama, he's a preacher, so he means he must by definition be empowered. Поэтому Индрадюмна Махарадж проповедник, по определению он уже имеет силы. Нам нужно это почитать. Нам нужно ценить это. И поддерживать таких проповедников. И затем у нас также есть Прабхупада Крипа. Падахаридас was quoting that verse from the Adi Purana. Как вот Падахаридас Прабху цитировал текст из Ади Пураны. One who says he's my devotee is not my devotee. Тот, кто утверждает, что он мой преданный, не является моим преданным. One who says he's the devotee of my devotee is my devotee.
А только тот, кто говорит, что я преданный моего преданного, именно тот является моим преданным. Адипурана. Это из Адипураны. Йемей бхакти патаджана. Йемей бхакти патаджана. So it's even a little facetious to say, oh, I'm directly serving Prabhupada. В действительности даже будет вне этикета говорить, что я вот служу непосредственно Прабхупаде. The word facetious, presumptuous. То есть очень тенденциозно. But we're serving the servants of Prabhupada. Но в действительности мы служим слугам Прабхупады. And these are our respective gurus. Они наши нынешние гуру. And not just Diksha Guru, but и не просто Дикша Гуру. Increase. На самом деле идет расширение, есть также Шикша Гуру. If your heart is somewhat small, there's only room for one person. Если ваше сердце небольшое, в нем есть, найдется место только одному человеку. But if the heart opens up, если ваше сердце раскрывается, в нем другие личности также живут. Other personalities can also manifest. Другие личности могут там проявиться. So this Siksha relationship is essential. Вот эти отношения Шикши Гуру очень важны. Absolutely essential. Очень важны. For us to advance. Для нашего духовного развития. So it's my great honor to be in the association of Maharaj. Я очень польщен быть в обществе Махараджа сегодня. Unfortunately, I'm ill. К сожалению, я болею. A little bit of energy has come to me just in the last 2 minutes. Вот буквально в течение нескольких минут. And you can see it's flowing from him to me. Ко мне будто пришла какая-то энергия, и я ощущаю, что она идет от него. Кришна! I feel electrified. Вот, меня как будто электрический заряд прошиб. I call it intradunamized. Меня интердюмнировало. I read an interesting thing in this book, very esoterical. В этой книге очень эзотерическую одну вещь я нашел. Very authorized. Интересную. Это очень авторитетная книга. And it's King Pratiparudra. Царь Пратапаруда. Indraduna became a Vaish, but also Indra became a Vaish with King Pratiparudra. То есть не только. A Vaish means you entered into. Как бы не только царь Пратапарудра вошел. Индра тебе личность. King Pratiparudra was the king when Lord Chaitanya appeared. Царь Пратапаруддра был царем, когда появился Господь Чайтанья. Very powerful king in Vaishnava. Великий могучий царь Вайшнав. But the original king Indraduna. Но изначальный царь Индрадюмна. Entered into King Pratiparudra. Он в действительности вошел в царя Пратапаруддру. According to Vishnu Chakravarti Thakur. Но согласно Вишну Чакраварти Такур. The demigod Indra also entered. Полубог Индра также вошел в него. And then they all entered into Indraduna Maharaj. И все они потом вошли в Индрадюмну Махараджа. Который родился в Америке. Confirmed. Все подтверждается. Otherwise, how can you preach? Иначе как бы ты проповедовал? Yeah, Prabhupada, right, he uses this word, a spiritually advanced person can inject into his audience. Шрила Прабхупада говорил так, духовно возвышенная личность может вкладывать в свою аудиторию. We don't usually think of it like that. Мы таким образом обычно не думаем. Prabhupada used that word inject. Но Прабхупада именно использовал вот это слово прививать. Like you have вкладывать. Flu injection. Как будто вам делают прививку от гриппа. So the Maharaj is injecting. То есть Махарадж прививает.
And to me and others. В меня и в других. And Bada Prabhu. Также Бада. Very nice examples. Going into older age, still traveling so much. Все эти чудесные примеры, когда некто путешествует так много времени в таком преклонном возрасте. And making themselves available to all of us. Чтобы быть перед вами всеми. О, Премананди. Тут у нас целое соревнование получилось. Я провел 20 минут, прославляя его. Он провел 25 минут, прославляя его. Вот. So I'm supposed to give some beads and initiate the one devotee. Нужно провести инициацию, дать посвящение одному преданному. Who needs to leave tomorrow? Которому нужно уезжать завтра. And this reminds me of the last time I had darshan with Maharaj. И это напомнило мне о моей последней встрече с Махараджем. It was at Shyamakunda. Это было на Шьямакунде. Anyone here with him? На Шьямакунде. Был кто-то присутствовал из вас в это время? Shyamakunda Gopal. И имя дали тогда Шьямакунда. And he was also from Russia. Он был также из России. So now the second time I meet you again. Теперь второй раз мы встречаемся. Being very presumptuous. И вещи очень удивительным образом складываются. Daring to initiate someone in front of my superior. Я снова superiors. Дерзаю провести инициацию перед лицом моих старших духовных братьев. Можешь мне дать Бабаджи инициацию? Bhaktisiddhanta says the best Gaudiya-nandini is a bhajananandi that preaches. Bhaktisiddhanta Saraswati говорил, лучший бхаджананди это Гаудия-нанди, который проповедует. And I know you're spending much more time in Vrindavan now. Я знаю, что ты проводишь во Вриндаване гораздо больше времени, чем я. Дамништа. Дамдаси. Very nice. Vrindavan is our hope. Чудесно. Вриндаван наша надежда. You know that Tistam Brajata Ranuradi Jananu. Rupa Goswami repeatedly says Vrindavan. Rupa Goswami постоянно повторяет Vrindavan. So I'll give the beats, is that right? Так, я сейчас дам четкие. Сюда. Хорошо. Where is this? Где this from St. Petersburg? Этот преданный из Санкт-Петербурга. I notice he's same age as me. Думаю, 65. Такой же возраст, как у меня, 65. Преданная. Сколько лет Бада Харику? 68. Give the microphone. Try a microphone. What are the principles that you're going to follow, you know, to say? Я обещаю не употреблять пищу, мясо, рыбу, яйца, не играть в азартные игры, не принимать интоксикацию, не заниматься незаконным сексом. И ежедневно читать 16 кругов Махамантры.
И в Акадыше 25 кругов. She says everything? No tea or coffee? Чай, кофе, No fish? Не чай, не кофе. Рыба? Нет. And eggs? Нет. And you can't go to disco now? Дискотеку. Now you go with Mahabhakti to Petersburg Disco. See that Mahabhakti? That's why that's the name Mahabhakti. She's big. Then you've got to stay in ISKCON. You have to follow the ISKCON authorities. And Prabhupada said, this ISKCON is my life, it is my success, it is my joy. Prabhupada сказал, ISKCON это моя радость, мой успех и моя жизнь. So, you got that? My life, my success and my joy. И ISKCON это моя радость, мой успех и моя жизнь. Prabhupada said that. He wrote that. He said, now we have started a sampradaya in the Western world. Prabhupada сказал, теперь мы начали сампрадаю в западном мире. And then Prabhupada wrote it as my life. И потом он написал, это моя жизнь. My success. Мой успех. Is my joy. И моя радость. So like Buddha Haridas was saying, we have to have the same desire as the Guru. Как сказал Buddha Haridas Prabhu, у нас должны быть те же самые желание, как и у нашего гуру. So for us also, ISKCON is our life. Для нас ISKCON — это наша success, жизнь, наш успех, and our joy. Наша радость. So, your new name Итак, ваше новое имя is... будет... Ashoka Manjari. It's a bona fide name. Came from this. Это авторитетное имя. Я взял ее из вот этой книги. Множество манджари, о которых никогда не слышал. Но все очень авторитетно. Там есть и санскритский словарь. Достаточно редкие имена. So, Ashoka Manjari. Итак, Ashoka Manjari. Ashoka is like flower. Ashoka — это цветок. Like jasmine. Допустим, жасмин. Like gardenia. Или гордения. Bailey, chamele, malika, maliti. Малика, малати, все Madhuri. Вот эти. Мадури. Beautiful flower, Ashoka. Все эти прекрасные цветы Ashoka. And Manjari is... А Манджари? Young gopi. Это юная гопи. From St. Petersburg. Из Санкт-Петербурга. Книгу можно приобрести во время давания. Там вот есть носочка для имен. Али Саки, that's nice. Джаганнат Чакраварти. Вот там с носочкой есть, аппендикс сзади. Спутники Господа Чайтаньи и многое другое. Бхактисиддханта Сарасвати цитировал оттуда. Because many persons entered into, like, I give you an example of this book. Вот я дам пример насчет этой книги. Тунгавидья. Тунгавидья. Is not jiva. Не является дживой. It's Kayupa of Radharani.
Она является телесным воплощением Шримати Радхарани. Она одна из Аштагопи. Итак, Тунгавидья вошла в тело Балабхадра Бхаттачарьи, Мадхава Гош, Кави Карнапура. Трех человек. Балабхадра Бхаттачарья путешествовал вместе с Господом, сопровождал Господа Чайтанью в путешествии во Вриндаван. И Тунгавидья также вошла в тело Прабодхананда Сарасвати, Радхараса Шуданиды. Четырех человек. Она вошла в тело четырех человек. Чем интересно. Итак, я молюсь, чтобы Махарадж и Харидас Прабху могли пролить свои благословения на Ашоку Манджари. Наша жизнь коротка. Сегодня мне передали сообщение. Двое из моих учеников сегодня скончались. Один умер от удара в Южной Африке. И другой человек. В действительности, у меня есть список всех моих учеников и учеников Прабхупады, с которыми я каким-то образом связан. И вот он оставил тело. So far it's up to 77. Из моих учеников около 77 оставили тело. Я вижу их как учеников Прабхупады. Я действительно пытаюсь помогать. Но я также молюсь, чтобы они могли принять рождение в лилах Господа Чайтаньи, в играх. Сегодня двое скончались. И вы все тоже когда-нибудь скончаетесь. Нам нужно быть готовым. Закончите, Махарадж. One time I heard Srila Prabhupada say that you can understand the caliber of a devotee when they speak. Однажды я услышал от Шрилы Прабхупады такое выражение. Можете судить об уровне преданного, когда он заговорит. I think that's very clear when we hear Prabhasarta Goswami speak about Krishna consciousness, because it's not just technical knowledge that he's memorized, but it's realized knowledge. Когда для нас очевидно, что именно это относится к Партасарадхе Госвами, когда мы слушаем, что он не говорит какие-то технические выкладки, это совершенно практичное знание. Есть гьяна, есть вигьяна. Гьяна также доступна от гуру, садху и шастр. Но мы стремимся к вигьяне, к осознанному знанию. И не секрет, как мы получаем это глубокое реализованное знание. Оно приходит благодаря благословению наших гуру. Это чудесно описано в знаменитом тексте Бхагавадгиты. Что нам нужно приблизиться к духовному наставнику. И Парипрашна, нам необходимо спросить у такого человека, как развиваться в сознании Кришны. Шрила Санатана Госвами set the standard when he inquired from Chaitanya Mahaprabhu, Kayami, who am I?
Шрила Санатана Госвами установил стандарт этого, когда он задал Господу Чайтанье вопрос: «Кеми, кто я?» By the time we die, we have to know who we are. Потому что в момент нашей смерти мы должны знать, кто мы. Who is Krishna? Кто такой Кришна? And what is our loving relationship with Krishna? И каковы наши любовные взаимоотношения с Кришной? That should be the goal of our lives. Это должно быть целью нашей жизни. So we inquire from the spiritual master over all the years that we're in his when he's present amongst us. Когда духовный учитель еще присутствует среди нас, нам нужно тратить годы на то, чтобы вопрошать об этих всех вещах. И когда мы закончили парипрашну, тогда должна наступить севая, в знак признательности за то бесценное знание, которое он нам дал. Мы должны выполнять служение для него. Our main relationship with our spiritual master is this exchange of knowledge and service. Основные принципы наших отношений гуру и духов и ученика – это вот этот взаимообмен вопросами и служением. So that knowledge, the divya gyan, that the spiritual master is giving us, it can't be calculated in any monetary terms. It's actually priceless, and therefore there's that saying that because of that gift, we have a debt to the spiritual master, which we can never actually repay. Вот эта дивья гьяна, которую мы получаем от духовного учителя, она не может быть конвертирована ни в какие финансовые рамки. Поэтому говорится, что такое знание бесценно. That was Arjuna's relationship with Krishna. At one point, Krishna said to him, "Touch renew, Arjuna, just listen to me." На каком-то этапе, таковы были отношения Кришны с Арджуной, на каком-то этапе Кришна сказал Арджуне: «Тач Шрину, просто слушай меня». We just listen to our spiritual master, absorb that knowledge, act on his instructions, help him in his mission, then our lives are perfect. Если мы будем просто слушать нашего духовного учителя, задавать ему вопросы, выполнять его указания, тогда нести его миссию, тогда наша жизнь увенчается успехом. Sevaya, something to do something to help our Guru Maharaj. Sevaya, то есть необходимо делать что-то, чтобы помочь Гуру Махараджу. And when he sees that sincere attitude of hearing very nicely and serving very nicely, then he blesses us with Krishna conscious realization. Когда он видит в нас такое искреннее настроение, служение и желание помочь, он дает нам свои благословения, чтобы мы достигли сознания Кришны. The disciple has to hear nicely. And then repeat nicely, speak nicely. Долг ученика – это внимательно, это хорошо слушать и должным образом повторять наставления духовного учителя. The prospect came for Prabhupada's Diksha initiation. His godmother's asked Bhaktisananda Saraswati, "We have this candidate, Baitran. Would you like to accept him as a disciple?" Однажды ученики Бхактисиданты Сарасвати спросили у Бхактисиданты Сарасвати: «У нас есть вот такой вот кандидат, Абайчаран, вам в ученики. Вы готовы принять его своим учеником?» So Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said yes, because he hears nicely. И Бхактисиддханта Сарасвати Такур ответил «да», потому что он очень внимательно слушает. And later on Prabhupada said, if you hear nicely, you'll speak nicely. Потом Прабхупада сказал: «Если вы слушаете внимательно, вы и говорите хорошо». Whenever there was an opportunity to hear Bhaktisananda Saraswati Thakur, Prabhupada would be there listening. Прабхупада всегда слушал, когда бы ему не предоставлялась возможность услышать Бхактисиддханту Сарасвати. And Bhaktisananda Saraswati noted that, how eager Prabhupada was to hear. И Бхактисиддханта Сарасвати заметил, насколько внимательно Шрила Прабхупада прислушивается к нему. And later on, when some of the older disciples, the sannyasis, they were complaining about Prabhupada. Our Prabhupada, they were saying that, you're giving so much attention to this Abhaycharan. He's basically just a householder working, giving some donations. Why are you giving him so much attention? We're big sannyasis. И один из старших саньяси, учеников Бхактисиддханты Сарасвати, позже жаловался Бхактисиддханте Сарасвати. Он говорил: почему вы уделяете так много внимания этому никчемному домохозяину, который всего лишь занимается сбором пожертвований? Мы вот большие саньяси. So Bhaktisiddhanta Saraswati was Triganakala. He could see past, present and future.
Шрила Бхактисиддханта Сарасвати был Тридьянавхалой. Он был кем-то, кто видел настоящее прошлое и будущее. So when they spoke like that about our Prabhupada, that he's not doing very much, Bhaktisiddhanta Saraswati shot back, he said, you just be quiet. In the end, he'll do everything. Когда Бхактисиддханта Сарасвати услышал, как они отзываются о нашем Прабхупаде, он оборвал их, сказав, замолчите, в свое время он сделает все. Because Prabhupada was always hearing very nicely, absorbing the wisdom that his Guru Maharaj was giving, and in gratitude, Sevaya, he wanted to serve his spiritual master as best he could. Из-за того, что Шрила Прабхупада так жадно впитывал то, что говорил ему Бхактисиддханта Сарасвати, а в обмен на это настроение Шрила Бхактисиддханта Сарасвати одарил его необходимой силой. So those of you who are disciples of Parthasarathi Goswami Maharaj, you know, he's such an expert speaker, so realized in his understanding of Krishna consciousness, you absorb that knowledge, and then you help him in his service to Srila Prabhupada, which is no mystery. We're meant to share our good fortune with others. И когда перед вами находится такой возвышенный ученик Шрилы Прабхупады, как Бхакти, как Партхасарадхи Госвами, который так жадно впитывал слова Шрилы Прабхупады, не должно быть остаться никаких сомнений, что в действительности вам нужно слушать очень внимательно Партхасарадхи Госвами, и в действительности, что целью всего этого слушания – это поделиться полученным знанием с остальными. Нам нужно прославлять своего гуру. In India it's said that one can understand the quality of the guru by the quality of the disciple. В Индии говорят, о качестве гуру можно судить по качеству его учеников. So give glory to your glorious spiritual master by hearing nicely, absorbing that knowledge, and then you sevaya. You serve by preaching Krishna consciousness, and this way you give glory to your Guru Maharaj. Прославляйте же вашего духовного учителя, впитывая его слова, слушая его внимательно, и потом оказывая ему служение. И таким образом вы прославите своего Гуру Махараджа. You're entering into a wonderful family of devotees. Вы будете чудесными членами большой вайшнавской семьи. When you're initiating guru, you're able to have the darshan of Srila Prabhupada. С вашим инициирующим гуру вы фактически имеете даршан самого Шрилы Прабхупады. Our seva to Prabhupada is to bring our disciples to his lotus feet because he's Prabhupada. He's the master at whose feet all the masters sit. So all the masters and disciples are being delivered by Prabhupada. Наше служение как инициирующих духовных учителей – это принести вас поближе к Прабхупаде. Прабхупада – это тот, уступ которого восседают все господа. И таким образом вы просто воссоединяетесь со Шрилой Прабхупадой. And you have connection to the whole Guru Parampara. И воссоединяетесь со всей Шрилой Гуру Парампарой. It's not that you're less fortunate than those who got initiated by. Не то, что вы как-то неудачливы тем, что вас не инициировал Прабхупада. It's like an electric wire, it goes across the room. Как электрический кабель, он проложен по всей комнате. It's full of electricity. Он полон электричества. So wherever you connect into that wire, you have the potency of the whole wire. В каком бы месте вы ни прикоснулись к этому проводу, вы столкнетесь с могуществом всего этого кабеля. So initiation is a very, very potent thing. It's great mercy. Инициация очень могущественная вещь. Это великая милость. It's opening up to the mercy of so many great souls. Потому что она открывает вам доступ к милости великого множества возвышенных душ. So take advantage of that mercy and help this great line of Guru Parampara going all the way back to the Adi Guru Krishna. Take advantage and help them
continue spreading the Krishna conscious movement within your lifetime. Вам необходимо воспользоваться вот этой чудесной возможностью воссоединиться с великой гуру парампарой и впоследствии распространять сознание Кришны, вооружившись знанием от этой парампары. And that is your heart of hearts should be part of Prabhupada's proclamation that one day we'll have our ISKCON in the spiritual sky. Воссоединившись Адигуру Кришной, Прабхупада однажды сказал, что мы устроим ИСККОН в духовном мире. Поэтому вам всем необходимо принять прибежище у лотосных стоп Партасарадхи Госвами Махараджа. И слушать киртаны Бадахари Прабху. Dance with Чайрапан Прабху. Танцевать с Чатуратмой Прабху. Шрила Прабхупада ки джай. Сарати Госвами Махарадж ки джай. Бадахари Прабху ки джай. Чайрапан Прабху ки джай. Гаур Бхактивинда ки джай. Бхагасу Бхагавала Дева ки джай. Ханкий джай, Украин ятра ки джай, Благодарец Каян ки джай, Скана на спиритуальном скай ки джай. О, преминенте! Хари хари бол! I'll ask Buddha Hari to say something and maybe, but I just I always like to give example, so. Maharaj was saying, Prabhupada listened. So, you know, like he listened. So I've got to give reference. So this is Prabhupada Lilamrita, very authorized, that's Maharaj. 1935, Srila Prabhupada went to on Vrindavan Parikram, and he met Srila Bhaktisiddhanta at Kosi. Я бы хотел просто сослаться на Шрила Прабхупада Лиламриту. Я бы вообще-то хотел попросить Бадахари Даса сказать пару слов, но перед этим я сослюсь на Шрила Прабхупада Лиламриту. Вот эта встреча Шрила Прабхупада с Бхактисиддхантой Сарасвати, она случилась в Коши. Коши. When you leave Delhi, you go Vrindavan. Когда вы выезжаете из Дели и отправляетесь в Вриндаван. First Koshi. Первое, куда вы попадаете, это Куши. It's the northern tip of Braj. Это северная окраина Враджа. But it's industrial. Но она сейчас такая промышленная зона стала. And Srila Bhaktisiddhanta was there with Parikram. И Шрила Бхактисиддханта проводил там Парикрам. In 1935. В 1975. And Abhijaran came there. 1935. And they announced, we are now going to go and see the deity of Seshamayi. So this is, when Lord Chaitanya visited Vrindavan, there were only four deities. Когда Господь Чайтанья посещал Вриндаван, было только четыре божества. Vrindavan wasn't, you know, all the temples. It was just forest. Во Вриндаване не было вот этих всех храмов. Все, что там было, это был лес. So Seshamayi is very old deity in Kosi. Seshamayi расположено, божество расположено в Куши. Это очень древнее божество. And all the pilgrims went to take darshan of Seshamayi. И все паломники, как правило, принимают даршан у божества Seshamayi. Bhaktisiddhanta was also giving a talk. И Бхактисиддханта, он, так сказать, давал, произносил речь. И Прабхупада остался, чтобы его услышать. И в действительности осталось только несколько. So this is confirming Indrajana Maharaj's. Prabhupada heard very nicely. Это подтверждает вот этот вот вот это утверждение Индрадюмна Махараджа по поводу того, что Шрила Прабхупада очень внимательно слушал. И вот я подкрепил это утверждение примером. Он предпочитал слушать своего духовного учителя, чем идти на даршан какому-то божеству. И когда эти ученики возвратились с этого даршана, Бхактисиддханта Сарасвати все еще говорил. So he said to them, where have you gone? И он спросил их, а где вы были, куда вы пошли? О, Гуру Махарадж,
We went to the temple to see the Artic of the deity. О, Гуру Махарадж, ми пішли в храм наблюдати за Арати, божеству. We saw Krishna. Ми бачили Кришну, так, з такою гордістю сказали. So emphasize the importance of hearing from the spiritual master to become Krishna conscious. Это все это подчеркивает важность слушания от духовного учителя. Bhaktisiddhanta Saraswati said, no, you only saw stone. Бхактисиддханта Сарасвати сказала, нет, вы отправились туда, чтобы увидеть камень. If you want to understand what is Krishna, you have to sit and hear from your spiritual master, then you can understand. Если вы хотите понять, кто такой Кришна, вы должны сидеть и слушать духовного учителя. Вы хотите, чтобы Мадахари Прабху что-нибудь сказал? Мы можем тут до Мангаларти сидеть, так что не отчаивайтесь. Just to further confirm this point, вот хочу еще подкрепить вот тот же самый момент. I forget what year it was, in the early 70s, Srila Prabhupada was in Vrindavan. Я не помню, какой именно это был год. Это было в 70-х, Шрила Прабхупада был во Вриндаване. And he had a small group of devotees with him. Там была, его сопровождала небольшая группа преданных. And every day he was speaking on Srimad Bhagavatam. Каждый день он говорил на тему Шримад Бхагаватам. And Her Grace Jamuna Devi Dasi was always sitting right up front, very eager to hear Srila Prabhupada. И ее милость Ямуна Деви Даси всегда сидела в первых рядах и с жадностью слушала Шрилу Прабхупаду. And Srila Prabhupada commented that I'm speaking so much because she wants to hear so much. И Шрила Прабхупада сказал, я так много говорю, потому что она так много хочет услышать. And he so much saw her eagerness to hear and understand, and he appreciated that so much. Каким-то образом он заметил вот эту, как нас жадно вслушивалось в его слова. And he blessed her. И оценил это по достоинству. And he blessed her with a very deep understanding. И благословил ее с очень глубоким пониманием. It also points out a principle that if we're eager to hear, then that will bring forth the best that we can get. Это также подчеркивает тот принцип, что если мы стремимся слушать, потом в нас проявится самое лучшее, что мы получим. That it's not just the spiritual master or the teacher, it's the quality of the student. И это не просто духовный учитель, скорее это качество студента, ученика. If someone's very sincere, then well, maybe actually I was with Devamrita Maharaj, and I was with him, and he was preaching to someone. Я вот вспомнил, как Девамрита Махарадж, он кому-то проповедовал в моем присутствии. And he commented that I know this person is very sincere because Krishna has given me so much to say to them. И он как вот так вот выразился. Я знаю, что этот человек очень искренен, потому что Кришна дает мне столько всего, что я ему говорю. So it's, you know, hearing is mystical because it's directed by Krishna. Процесс, вот этот вот процесс слушания, он мистичен по самой своей природе, потому что он направляется самим Кришной. So much in the Vedic literature is stress is given to this quality of being eager to hear. В ведической литературе это очень часто подчеркивается, вот это качество, желание услышать. And Krishna speaks directly to the disciple through the spiritual master. И Кришна непосредственно общается с учеником с помощью духовного учителя. I was really preaching Bhartasarathi Maharaj's emphasis on that we have many gurus. Было великолепно услышать вот этот акцент со стороны Бхартасарадхи Махараджа о том, что у нас должно быть множество гуру. And that I think how did he say it, that as you become more advanced, you will see that there are many gurus around you. Особенно вот этот вот момент, когда было сказано, что по мере вашего духовного роста вы увидите, что вы окружены множеством гуру.
And I really appreciated this point of it's presumptuous to think that we're servants of Srila Prabhupada. И очень-то я также очень согласен с вот этим вот моментом, что очень тенденциозно утверждать, что мы можем служить непосредственно Прабхупаде. One of my godbrothers used to say, he said, I used to think I was Prabhupada's man. Один мой духовный брат как-то сказал мне, мне когда-то казалось, что я уполномоченный слуга Прабхупады. Люди иногда так говорят, я человек Прабхупады. He said, but then I realized actually I was Srila Prabhupada's man's. Но в действительности, что я не понимал, это то, что я человек человека Прабхупады. So this is actually the right idea. And Prabhupada spoke this many times, that the more we become the servant of the servant of the servant, then we become advanced. Много раз Шрила Прабхупада говорил, выделяя этот момент, что только становясь слугой слуги слуги, мы начинаем развиваться. In addition to all of our other spiritual masters, we have our principal. And in Chaitanya Charitamrita, it's explained that we have our Chaitya Guru. Также вдобавок ко всем вот этим вот духовным учителям у нас есть еще Chaitya Guru, Guru в сердце. Because ultimately it's Krishna within the heart that allows us to understand anything that comes in through our ears. Потому что именно Кришна в сердце позволяет нам в конечном счете понять все, что входит в наши уши. So if we hear nicely from all of our spiritual masters, and if we have this mood of service, then it all works together to Krishna from within us and from without us will illuminate our lives. То есть таким вот образом это как бы обоюдный процесс, как бы Кришна он позволяет нам все это услышать, но без нас он бы этого не сделал. Before we conclude, I'd just like to introduce you to part of the puzzle here. I've come with two godbrothers and the others, Charuratna Prabhu. Я бы хотел представить вам тот факт, что я приехал в сопровождении двух учеников Шрилы Прабхупады. И поэтому я бы хотел представить вам Чатуратну Прабху. He's going to be doing the wedding ceremony tomorrow. Завтра он будет проводить здесь свадебную церемонию. And he wasn't present for the talk this evening because he was meeting all the candidates for the wedding. Он встречался с кандидатами с участниками этой всей церемонии, и поэтому он не смог принять сегодня участие в нашей лекции. He also speaks during that ceremony, so we'll hear from him his realizations of Krishna consciousness. Он будет говорить во время проведения этой церемонии, поэтому вы кое-что услышите от него завтра. He's very well versed in the history of all our Vaishnava Acharyas. В сознании Кришны. Он исключительно опытен в истории наших вайшнавских ачарьев. And he was given the august title of Vaishnav historian by the Vaishnav community. То есть он славится как вайшнавский историк среди преданных. And he's a very good example of Grihastri. He's been married to his wife for over 30 some odd years and they have wonderful children, so he's a wonderful example in our society. Он чудесный пример домохозяина в нашем движении. Он живет семейной жизнью уже очень-очень много лет. Это замечательный пример одного из подобных преданных нашего движения. And he's never met Parthasarathi Goswami. He was asking today, what's he like? What does he say? What does he do? Никогда не видел раньше Парта-Саратхи Госвами. Он меня спрашивал, а как он выглядит, что он делает? Maharaj was speaking, I was watching him there. He was like, his mouth like. Когда Махарадж говорил, я краем глаза наблюдал за Чатуратной Прабху, и вот он так вот был впечатлен. Я уверен, что вас ожидает встреча с удивительным преданным. Totally spontaneous. Эта сатсанга была совершенно спонтанной. But sometimes that's the best way it is.
естественные, но иногда это самые лучшие методы ее проводить. He asked me to give some concluding words and finish it. Now I'm asking him to give the concluding words, and he'll probably ask Chairama to give some concluding words. Then the conch shell will blow from Mangalarti. И вот так вот он меня попросил сделать заключительное слово, потом я его попросил сделать заключительное слово, потом он передаст слово Чудратме Прабху, и так мы здесь встретим Мангаларати. Киртанья Садахари. Киртанья Садахари.